Да. Кто тут убирает? Мила. Кто тут убирает? Да? Милуся убирает, да? Милуся. Да. Милусь. Ага. Малышня. Артур. Ну, поворачивайтесь, малышарики. Да? Да. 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 Жаль на этого юного блогера. Ты поснимала уже все? Решила поделиться, показать вам, как цветут сейчас герани красиво. На камере передает как красный цвет, но на самом деле он такой бордовый. Не знаю, почему он так передает. Вот кулькас после пересаживания. Нормально переносит пересаживание. Хорошо, можно сказать. Всего пару листочков. Вот только желтеть начали. А так все прекрасно. Вот еще одна герань собирается цвести. Это такая памятная герань. Мы ее привезли с моря. Росточки, пару росточков. И вот она будет цвести. И, смотрите, аж никак не ожидала, что начнет цвести орхидея. Она уже отцвела свое. И снова выгнала вот такую стрелочку. Ну, не фокусируется камера. Так что вот так. На балконе еще одна герань цветет он. Так что вот так по цветочкам у нас сейчас цветение идет. Так приятно. Так, и продолжим. За цветочки еще решила показать. Ну, это тоже цветочек, видите, лежит какой. Отросли папоротники наконец-то. Смотрите, этот вообще такой красивый, маленький, так аккуратненький. На этом листочки немного больше распадаются, но я рада. Наконец-то они пошли отрастать. Скорее всего, этот период они обвивали горшок корнями. У цветов есть такое, что пока корнями горшок не наполнится, они не напускают зелень. И вот сейчас они уже пошли отрастать. И фикус вот. Фикус приболел немножко что-то. Будем думать, чем лечить, что делать и что это вообще такое. Ну и рядышком хлорофитум, любимый кошкин цветок. Объедает его.
Милусь, покажи, как ты играешься. Милуся. Ой. Бульбашки, да? Вставай, вставай, Мила, вставай. О, так, молодец. Да. Итак, показываем, как же сейчас выглядит наш дом. На таком этапе он отделан пенопластом уже, утеплен. В разных местах разная толщина пенопласта. И заштукатурено это все. На первый слой уже сделано, как вы можете увидеть. Готовим сейчас обед и будем собираться на улицу. Готовятся у нас ножки с картошкой. Сейчас нужно поставить на программу запекания. Это у нас 14-я программа. Так. С такой помощницей готовить одно удовольствие. С мультиварочкой такой. Так что поставили обед и бегу сейчас собирать коляску на улицу нам и Милочку собирать. Всем хорошего дня. Продолжайте смотреть. Мы с Милусей сейчас спрятались в тенечке, катались, гуляли. Она уже уснула. Решила я посидеть в тенечке, чтобы не жариться на солнышке, потому что хоть и вечер, но 33 дают о себе знать. И на улице очень холодно. Да, минус, конечно, что сзади ездят машины, но не так часто, правда. Поэтому далеко от центра уходить не хочется, а в парке, по-моему, уже все лавочки заняты, и мы так в аллейках спрятались здесь. Укачиваю Милусю. Видно, да, вот. Все равно еще подкачиваю, потому что может просыпаться из-за этого шума. И хотела заснять видео на природе, поснимать, и забыла взять сценарий. Так что я не знаю, когда я запишу это видео. Такое долго его все пытаюсь записать, хочу, но сделаем. Так что сегодня такой день тюлень, как я его называю. Ленивый, расслабленный, ничего не успеваем из-за этого, но грызть себя тоже нельзя. Поэтому уже как есть, так есть, будем вечером подгонять дела свои. И завтра буду стараться все успеть, все сделать. Потому что не всегда можно быть в ресурсе, как бы это ни хотелось. Ну, а что ж поделаешь. Мы все люди, не роботы, поэтому если я не в ресурсе, значит все. Ну, значит так есть уже, ничего с этим не поделаешь. Нужно принимать, поэтому имейте в виду тоже, не грызите себя, если вы что-то не делаете за день, вы планировали много всего, а тут просыпаетесь, и вы не можете это сделать. Ну, как есть, так есть уже, если это не просто ваша лень и там прихоть какая-то, а если действительно вот у вас идет спад такой активности и энергии вашей, ну, значит, нужно этот день так вот прожить максимально удовольствие, как сказать. И не мучать себя, не грызть ни в коем случае. Вот у нас такой день тюлень. Сейчас погуляем еще немножко и пойдем домой. Хоть что-то, может, поделаем, а может и нет. Будем с Милуськой гуляться. Развивашечки у нас новые, разные, интересные, ей нравится. Будем, наверное, вторую часть делать видео, так как интересные накопились. Или же просто во влогах поделюсь, расскажу. Проведем в Инстаграм опрос, и вы там ответите, как вам удобнее. Просто во влоге посмотреть, или же отдельно вторую часть видео сделать. Хорошего вам дня, хорошего настроения. А мы будем далее гулять и получать удовольствие от этой красивой природы вокруг и пения птичек.